В ремонте пылесос РВ УР 363 Redmond. Дефект, фильтр забыли поставить, сушиться положили на батарею и без фильтра квартиру пропылесосили. И теперь мы слышим вот такой звук. Ну, видимо, весь мусор летел непосредственно в мотор. А вот там видно следы. Сейчас я вам покажу. Случай не гарантийный, аппарат гарантийный. Жалко, конечно. Ну вот люди попали. Вот там вот видно, что торчат отовсюду волосы. То есть вот они. Вот они выгребаются оттуда. И вот представляете, что в моторе творится. Разбираем, проверяем. Так, чтобы добраться до крыльчатки, вон видно там мусор. И мотор в дисбалансе находится. Значит, нужно открутить всего-навсего 8 болтов, и колба в сторону отходит. А теперь железной палочкой длинной мы вычищаем оттуда мусор. Из каждого отсека. Вот так. Вот первая грязь. Продолжаем, потому что звук еще не хороший. Будем чистить основательно. Ну вот основную грязюку я вытащил. Послушайте теперь, как он работает ровно. Надо еще дочистить грязь, которая прилипла на металле внутри, в ребрах полностью. Сейчас, наверное, ватную палочку возьму. И все, можно собирать. Вот что происходит, если фильтр в таких пылесосиках не ставить.